А, вот такой будильник, да? Yeah, Да. that's, Классный. donc c'est pas du quartz, hein, on est vraiment. Это механический. И будильник Ah, mais bien тоже sûr, si je remonte pas le bon. Будильник Надо механический, да? его J'avais pas поднимать, remonté le bon truc. заводить. Мгм. Вот, Дамен Окей, говорит, here we go. Дамен говорит, что у него Here нет we в go. коллекции таких Alright, часов, на которые он только что показал. А, нет, даже, да. Да, вот он сказал. Ага, вот, друзья, так вот будильничек звенит. Часы. Им где-то 40-50 лет будильником. C'est ce qu'on appelle sonnerie alarme cricket. Cricket. Like Cricket. Ага. American watch. Американские часы. Ouais. Сколько вот этим часам лет еще? Quel âge cette montre? Ça, c'est, on est sur 1974. 1974. 1974. 1974 года, А, c'est ну, Франции. Ça, c'est Tissot, c'est suisse. Это C'est Olof. швейцарские Тиссо. Швейцарский часов. Вот, друзья, Тиссо. мои ровесники, 45 лет часам таким вот. Тиссо. Тиссот, да? Ils sont bien les Tissot. Тиссот. Ah oui, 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 c'est connu Tissot. 45 лет. Мои ровесники, получается, Да. часы. C'est la même âge que Алексей. Ah ouais. The same. The same year. That would be a good present for you. Ok. И дамские часы тоже вот есть. Дамские можешь часы показать. такие вот. Друзья, такие женские часы. Pour les femmes. И какие здесь цены женские часы? Pour les femmes, quel prix pose la question? Pour les dames, on est plutôt entre 50 € et 150 €. Между 50 и 150 евро. А, вот так, вот такой. C'est un peu moins cher Немного менее parce que bah, déjà, c'est pas un marché très porteur. Потому что же дамы не так часто носят часы, поэтому не так востребованы, как мужские. Puis les montres sont plus petites. И Voilà. еще часы более маленькие, чем мужские. Да, согласен. Все. Voilà. Какие интересные. Ага. О, друзья, какие интересные женские такие. Donc celle-ci, pareil, elle est mécanique. Hein. Это тоже Ouais, mécanique, hein, ouais. механические. Vraiment remontée, quoi. Их надо вот заводить тоже. Voilà. Все, друзья. Если кому-то будет интересно, то контакты вот останутся в описании. И, друзья, оказывается, вот у хозяина часов есть свой интернет-магазин, поэтому ссылочку я на него оставлю. Там можете посмотреть более подробно. И вот, друзья, так проще будет. Вот сайт Montres Our Rage. Вот, и вот, значит, сайт. Если кому интересно будет, прям вот набирайте в интернете. И там как раз вот интернет-магазин по часам. И вот, друзья, как коллекционеры между собой общаются. И он говорит, что каждый, так как он держит свой интернет-магазин все время в активности, то каждые 10-12 дней он добавляет модель. Обязательно, да? Обязательно. Et toutes ces montres qu'il répare, Et que je vends ici, elles sont garanties 1 an. Hein. Moi, je les И garantis. все часы, винтажные часы, которые он ремонтирует и продает через интернет-магазин свой, у них гарантия еще 1 год. А, вон даже как, Да. вот так вот. est-ce que tu envoies à l'étranger? Ah oui, oui, moi j'envoie partout sur la planète. Hein, bien sûr, oui, oui. Он, и это не просто по Франции, он отправляет, как бы, он получает, отправляет заказы по всему миру. То есть он работает не только по Франции, по всему Mais миру. je voudrais revenir sur les montres Omega. C'est-à-dire que le système, si quelqu'un commande une montre, il y a То есть все это можно будет как бы найти, если кого-то заинтересует. То есть он отправляет в любую точку, В любую точку планеты. мира. Значит, в России могут прислать часы, друзья, вам, если захотите. La planète est petite maintenant. C'est vrai que pour des montres Omega comme ça, de luxe, ça vaut le coup. Hein. Он Oui, говорит, oui, вот имеет такие часы Омега, вот как второй коллекционер, Ou Zénith, которого celle-ci, зовут belle, hein. Дамьян. Вот, и, Celle-là, je такие l'ai. вот Омега или Зенит, это, говорит, круто иметь такие часы. Серьезно? Как он сейчас пальчиком показал. Да? А, вот такие, друзья, такие часы иметь круто. Омега и такие Зенит. Zénith, Ага, И Зенит. Омега, tu as- Zénith, Omega, В общем, считается круто иметь такие часы. Ebel, Ebel, très bonne marque. Ils veulent, oui. Longines, Ланжин? Угу. Вот видишь, там у него как бы. Вот, друзья, открыл сайт свой. Elle est à 300 €. Много часов здесь очень. La petite Zénith, la petite Zénith. Вот этот, например, маленький Зенит 340 евро. Et là, on est Такой sur une pièce des années маленький зенит стоит 30-40, 340 ouais, евро. Oui. Такие Ouais, цены. c'est des années 30, ça. Hein, А voilà. это La montre 1930, 1930, ouais. это часы 1930-1940. 1930-40-х годов, и они работают, они в очень, да, они в хорошем состоянии, но они выглядят ну, как новые. Слышите, друзья, 30-40 годов часы вообще, им получается почти 100 лет
Они до сих пор работают так. Ce sont des bons prix pour des montres révisées en état. И это для таких часов, уровня таких часов, это недорого на самом деле. Et Понял, il est понял. très rare de trouver Он сказал, что это очень большая редкость найти вот такого вот часовых дел мастера, действительно большого мастера, потому что обычно на больших индустриальных заводах фабрикуют часы, потом ты относишь в ремонт, они, скажем так, меняют деталь или ставят что-то новое, но если это винтажные часы, лучше восстановить оригинально и качественно. Это могут сделать только в частном порядке, вот так. В индустриальных этим не занимаются, и приходится платить гораздо больше, чем, например, за ремонт часов, чем вот у него, потому что, а он именно занимается винтажным, вот, ремонтом винтажных часов, индустриальные этим, как правило, не занимаются. Все понял. И такая работа – это большая редкость. И он знает, что в России в советское время было действительно хорошие часы, которые пользуются здесь, и, скажем так, коллекционеры их ценят, и он говорит, он с радостью готов с кем-то там сконтактироваться, чтобы купить винтажные часы советского времени, такие как вот ракета, пилот, штурманские. Вот, Штурманские, командирские, да? Командирские тоже, да? Именно Et качественные. qui ont une histoire horlogère. Которые имеют именно часовую историю. Все, друзья, поэтому пишите. Пишите, оставлю телефон для связи. И пишите по поводу, если кто-то хочет приобрести часы. Или продать свои. Это подарок моего мужа на Новый год. Это часы Fendi. Они кварцевые, не механические, но мне они просто очень понравились. У них есть такая фишка, они меняют камень. Вот сейчас вот это бриллиант, вот это розовые, это, господи, рубины. Рубины. Вот. Мы крутим колесико. Теперь это бриллианты. Мы крутим колесико, и голубой цвет – это голубые сапфиры. Ух ты, столько всего там, да? Да, то есть на обратной стороне, вот, сейчас попробую, есть окошечки, не знаю, там видно или нет, вон видишь, и там вот виден весь этот механизм. Интересно, как прозрачно сюда, да, вот видно отсюда их. Вот. То есть я могу по цвету одежды или лака ногтей менять на бриллианты, поворачиваем вот бриллианты, поворачиваем рубины розовые и поворачиваем, и голубой сапфир. Ой, супер. И какой примерный прайс таких часов? Минимум 1500 евро. Минимум, да? О, понял. Классно, очень, да. Вот такие, друзья, часы популярные здесь. Fendi. Они не популярны, это мне просто очень понравилось, потому что это итальянские часы, итальянская марка Fendi. Итальянская. Да, но и мне понравилось менять камни. Да, 40-50 лет назад именно на французской территории часовой страны было больше часовых мастерских, которые изготавливают часы, чем в Швейцарии. Et après, dans les années 70, quand le quartz est arrivé, Ой, и в 70-е годы, когда стали появляться кварцевые часы, и японцы начали охватывать рынок своими массовым производством кварцевых часов, мастерские на французской территории стали исчезать, ну, как, наверное, и на швейцарской, то есть поэтому их не так много осталось. Понятно, понятно. Все. Рынок стал работать, конкуренция. Да. alors que les Suisses, eux, ils ont pris un coup aussi, les Suisses, mais ils ont toujours su garder leur grande marque et puis leur basé sur le luxe en fait, et puis le très haut de gamme en fait. Oui, и в Швейцарии сохранились те заводы, которые именно выпускали большие марки, раскрученные, известные, высокого люкс. Марки люкс. Вот, и они как бы сохранились. Мало сейчас. Мы вышли когда с квартиры, прям в центре города квартира находится. Вот есть свой сайт, даже на гору сразу же. Вот, друзья, уже ночью мороз, видите, он даже лед уже проявился. Уже все. Зима. Очень много деталей, механизмов для часов. Столько собрано всего. Надо иметь такие запасы, потому что без них невозможно ремонтировать винтажные часы. Понял. Alors ça paraît vieux, mais c'est vieux de toute façon. C'est pas que ça paraît. Это оригинально, той эпохи. Оригинально, той эпохи прям детали. Mais c'est vraiment. Продаются такие прям, да? Той эпохи. Найти надо искать. Все Вот, понял. он собирает, закупает эти стоки у других, кто вот по случайности их продает. Plein de trucs ici. Tout ça, c'est des pièces. Voilà, tout ça, c'est. Какие интересные тут. On a des poussoirs, Части разные.
Что только не Voilà, есть. c'est vraiment Друзья, все микро vraiment такое. très important. Эти такие микро-ящички, такие маленькие. Comment dire, Ага, Ой, le composant. ой, Le ой. composant. Вот составляющие вот часов, у него все это разложено, все вот по таким маленьким ящичкам. И это, говорит, очень важно. очень важно. Угу. Et puis, il y a aussi une chose que tu fais, c'est que tu prends des élèves hein, en stage. Oui, je Bon, prends aussi d'accord. des stagiaires. Micro- Là, ici, des vieilles aiguilles. Oui, oui. Voilà, Это toujours, on a toujours старинные besoin. стрелки винтажные. О, да, старинные стрелки, да, такие мелкие-мелкие, друзья. Тут только пинцетом все это Это смотреть у них можно. специальные пинцеты, Ага, такие специальные, да? микроскопической толщины. Микроскопического. Ох, Tu peux expliquer que tu prends Да. des élèves en И он stage. обучает ученики, у него есть ученики, он их обучает ремонтировать винтажные часы. тоже. Parce qu'à Morteau, il y a une Круто. grande école d'horlogerie. И наш лицей, которым вот и здесь Марто, он очень известен, как раз он готовит часовых дел мастеров. Мгм. Вот, и ученики, как бы лицеисты приходят сюда и обучаются именно ремонту винтажных Et часов. puis tous les Oui. futurs grands horlogers sortiront, quelques-uns sortiront de l'école de Morteau. Ah oui, oui, bien sûr. И самые известные Tout à fait. часовых дел мастера, которые работают на известные люксовые марки, они вышли из этого лицея. О, Выпускники как этого лицея. Et ils sont Ouais, très courtisés par les entreprises suisses. И швейцарские. Ces jeunes qui sortent d'ici donc sont très vraiment trouvent du travail en Suisse assez vite parce qu'ils sont bien formés et les Suisses voilà et bien они- recrutés quoi. И швейцарские часовые заводы, они очень с удовольствием берут их на работу, этих выпускников, потому что у этого лицея действительно такая вот слава, что и они вот как бы лицеисты знают, что если они с отличием, над самыми высокими баллами закончили лицей, они гарантированно найдут работу на часовом заводе Швейцарии. И вот, друзья, старая фотография Марто 1907 года. Смотрите, сколько снега было раньше, а сейчас снега нету. Такие вот сугробы были большие. О, 1907 год. Местечко Марто. Сейчас оно без снега. Видите, снега нету. Хотя сегодня у нас 17 января. Демьян даже без куртки. Видите, как тепло. Ночью 0, а днем где-то плюс 8, наверное, да, где-то плюс 6, плюс 8. Вот такая температура. И вот, друзья, примерные цены здесь, смотрите, вот на дома, которые вот здесь, На на квартиры даже, на квартиры цены, вот 244 евро, за 259 тысяч евро. В общем, такие вот цены здесь. Место очень дорогое. Видите, вот такой вот квартира стоит 268 тысяч евро. Достаточно дорого все. Такой вот. Такой вот дом, квартира стоит 283 тысячи евро. Представляете, какие квартиры дорогие здесь. А уж про дома я вообще молчу. Вот 162 тысячи евро. Такой вот, Это тоже в таком квартиры. доме. Тоже квартиры все. В общем, не дома, а квартиры здесь даже. Квартиры очень дорогие. Вот такие вот квартиры в таком доме стоят 209, а то 212 тысяч евро. Дорого достаточно. Вот такие вот. 279 тысяч евро. Дом 130 квадратных метров. А, вот объявление на дом. Дом 130 квадратных метров. Видите, стоит 339 тысяч евро. Это уже дом. Все такие цены. А остальные квартиры? Остальную квартиру сюда. Цены хорошие очень. 197 тысяч евро квартира стоит. Такое. 135 тысяч евро стоит квартира. Дорогое. Причем, друзья, забыл сказать, что всего лишь 53 метра квадратных. Представляете, стоит 135 тысяч евро. Такие вот здесь цены дорогие на квартиры. Это вот на границе с Швейцарией. Сколько вообще здесь квартира стоит снять? Снять я, честно говоря, не знаю, но я знаю, что все равно дорого, потому что люди, которые приезжают в Швейцарию зарабатывать деньги, они снимают квартиры здесь, во Франции. Это дешевле, потому что снять квартиру в Швейцарии это 3-4 раза дороже. 3-4 даже. Как и зарплаты, Ну да. соответственно. Все понятно. Больше здесь. Все логично. И вот, друзья, лицей, где как раз вот я стою на территории, где именно вот обучают вот специалистов молодых, которые потом будут работать в Швейцарии. И у них будет очень высокие зарплаты. И они знают, что если они закончат здесь лицей, они по-любому будут здесь в
Швейцарии будут требоваться на работу. Вот видите, я здесь рядышком стою с караваном Демьяна. Вот Грета называется. Грета — это то, что здесь еще обучают специалистов уже более в возрасте, которые приезжают сюда, вот, надо обучение, там, новую профессию обучиться. Вот, друзья, как интересно сделал Дамьян. Это по-французски. Мясо, авокадо и такое, это вот как, это типа... пшеница. Пшеница такая вот интересная. В общем, такое блюдо сегодня готовит Дамьян. И нас угощает. Друзья, вот так происходит обед во Франции. Готовит француз. И вот, друзья, вот здесь вот на границе с Швейцарией во Франции делают такой напиток. Именно вот традиционный, который здесь вот есть. Это называется жентиан. Очень такой интересный запах. Вот я понюхал сейчас такой. Он алкогольный. Да, вот с такого цветочка вот он. Et puis c'est fait avec les racines. Из корней. Из корней цветочка вот такого вот делается напиток. Это Donc c'est très dur à faire. И все, друзья, я еду дальше в сторону Монбельяра и прощаюсь с ребятами, у кого гостил пару дней. Все, спасибо большое. Хорошей дороги. И вот, друзья, поехал дальше. Гостил ребят. Вот сейчас что-то первый раз пошел дождик, пока ехал, ни одного дождя не было. Сейчас только пошли первые дожди. Вообще температура показывает 3,5 градуса и идет дождь. Обалдеть, конечно, погода такая нелетная. Наверное, еще добавить пару градусов, будет идти снег уже, но пока дождь. Вот хочу отсюда как можно побыстрее уехать, пока тут лед не начался, а то тут уже еще чуть-чуть погода еще больше опустится. Друзья, мы спускаемся с гор вниз. Вот было 3 градуса тепла, сейчас температура поднялась уже до плюс 5,5. Вот спускаемся с гор. Друзья, у Ирины есть свой канал на ютубе, подписывайтесь, ссылочка будет в описании.